Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Зазвичай я одразу представляю вам своїх гостей. А сьогодні вирішила зробити такий виняток і спочатку показати вам свою гостю у такому невеличкому відеосюжеті. Дивимось. красива, яскрава, не могла б бути кіноактаркою або фотомоделлю. Напевно, коли ви дивилися, напевно, можливо, і так і подумали, що у мене у студії така людина. Знаєте, вона дуже харизматична і дуже сильна. Якби вона захотіла, я думаю, що в неї би склалася така кар'єра насправді. Але є одне але я можу сказати про неї, що це. Людина з таким стержним, дуже внутрішнім, дуже потужним. І е, хто б захотів зламати, мені здається, що не зламає. І вона усміхається і в смутку, усміхається, і вірить в позитив, і його знаходить навіть у ну, найскладніших буквально ситуаціях життєвих. Е, ну, все, я гадаю, що пора вже її вам представити. Ми сьогоднішній вечір під абажуром проведемо разом з е, Оленою онопрічук Шевченко. Вона є майстром з миловаріння. Она выготовляет ароматизированные свечки. Она косметолог и людина с особенными потребами. Олена, приветствую вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Мне очень приятно и очень неожиданно ваше предложение а по посетить вашу передачу, потому что я не считаю себя каким-то уникальным человеком. Гелевые свечи – это… Може, зробити кожен. Це вам mm -hmm. так здається. Ми про це ще поговоримо обов'язково. Давайте спочатку, все ж таки, щоб наші глядачі трошечки зрозуміли, що у нас за людина у студії. Ви э, останні роки живете в Італії, так? 20 років. Угу. І з, приїздите сюди на Хмельниччину. Хто вас тут чекає? У нас у місті? Всі. Папа, мама, брат, uh -huh. мої любимої племінники, всі мої любими друзі. Ваша родина живе тут, у Хмельницькому? Тільки дочь і зять живуть в республіці Сан uh -huh. а, Наскільки я знаю, починаючи від бабуся, можливо, ще раніше, я не знаю, у вас в родині усі педагоги. И да. Вы уж педагог, Нет, собственно. это по, да, по маминой линии. Бабушка у нас, дедушка, мама, да, заслуженные учителя Украины. И я тоже педагог, заканчивала Каменец-Подольский университет. Угу. Ну так сталося в вашем жизни, что 6 лет тому вы захворела. Хвороба страшна, хвороба невеликована, остеомелит, руйнация кисток. Насправді, и лікарі По суті, ставили на вас, якщо не хрест, то пропонували ампутувати ногу. так? Як ви з цим жили далі? Що ви взагалі, які рішення приймали? Трохи про себе розкажіть. Ну, звісно це дуже сложно розказувати, тому що бути здоровим чоловіком і ровно через півчаса стати інвалідом, до тебя это не доходит, что это уже действительно конец. Да, нам не поставили крест. Да, от меня отказались. Потому что это неизлечимая болезнь. Да, мне предлагали ампутацию, от которой я тоже отказалась. Я не знала, что мне делать. Я не хочу сказать, что я такая сильная, такая волевая. Я такая є зараз, тоді нет. просто в моєму житті з'явився чоловік, якого зовуть Лілія Ерлік-Тіргунов. Лен, вас виписали з лікарні додому. Ви приїхали, ну, привезли вас, так? Стані абсолютно, так? Якою ви були до того, поки ви зустрілися з Лілією? Поки вона з'явилася в вашому житті. У той потрібний важливий момент. Уже совсем роспачу. Я была, я была пот потеряна, я знала, что жизнь закончилась. <как> Прошу прощения, у меня проблемы, и периодически исчезает голос. Я считала, что жизнь закончилась, я не хотела причинять своим родным... Вот эта вот тяжесть uh -huh. ухода за парализованным больным. А былымкой я... про то, что петя Да, конечно. Меня все помнили, меня все знают. Веселая, жизнерадостной. Ну, люди говорят симпатичной женщиной. Красивой. мужчины говорят красивой. И вы знаете, когда тебя начинает выпадать волос, ты прекращаешь быть такой, показывать себя в таком виде не хотелось, причинять своим родным. И как была у вас на той час? Вес мой составлял, ну, так как мы смогли взвеситься, 130 килограмм, но я думаю, что немножечко больше даже. Потому что очень сложно взвешиваться, когда Вы ты... знаешь ли психолога Лилию? Чего она вас нашла? Лиля появилась в моей жизни давно, она моя однокурсница, мы вместе учились в университете. Потом Лиля уехала в Америку, и мы потерялись. Mm -hmm. Именно в тот момент, когда моя рука потянулась для того, чтобы, скажем так, уйти в другой мир, у меня зазвонил скайп. Я включаю, вижу там Лелю. И с этого момента она начала работать. Она вас мотивовала. Она полностью перестроила меня, начиная от питания, заканчивая от мыслями, с какими человек должен просыпаться, о чем он должен думать, как он должен смотреть на окружающий мир, даже если он находится в инвалидной коляске, парализованным, не имеет значения. Это можно смотреть в окно, можно думать. Женщинам обязательно нужно следить за собой. Зеркальцы рядышком, губки подкрасила. Даже если ты дома одна и никого нет, обязательно должны ручки быть ухоженными. Верить в себя. Вот это вот все Лиля пыталась мне объяснить, вложить в мою голову. Если честно, я очень сильно не люблю свою внешность. Ну, починается, она... ну, починается. Да. Мы уже бачили, и, и Лиля, я знаю, что даже посмотрев эту передачу, но я хочу сказать, Лиля дорогая, я полюбила себя, я очень люблю себя, я очень ухаживаю за собой, я не только помогаю другим, но і себя теж не забуваю. Олена захоплюються її друзі, і а, час від часу протягом програми ви будете чути їхні думки а, про Олену. І от зараз ми зможемо вже перше з них почути. Єлену я знаю давно. Це дуже сильна, воліває, жінка. І Навіть інвалідна коляска не змогла зламати цю жінку. она по-прежнему трудится, она по-прежнему прекрасно выглядит, она по-прежнему борется за жизнь, она очень активная, целеустремленная, гордая женщина. С нее нужно брать пример. Молодец, Аленочка. Так держи. Когда с Леной случилась беда, я очень тяжело переживала, но теперь я понимаю, что где некоторые люди проявляют свои самые лучшие качества и становятся интереснее, более волевыми. Они выявляют в себе все свои скрытые таланты. Так вот Елена поразила не только меня, а всех окружающих своей неуемной энергией. Когда я пытаюсь ей позвонить, она все время в работе. Это меня еще больше подстегивает, когда мне бывает трудно и тяжело, и я просто сетую на жизнь. Я вспоминаю о том, что у меня есть Леночка, и ощущаю ее и внутреннюю поддержку, и ее энергию, и считаю, что ей подвластно все. Сьогодні в у мене у студії людина, яка е, після лікарні е, від неї по суті відмовилися лікарі, і вона, е, лежачи вдома, мріяла про те, щоб сісти в інвалідне крісло. Отака От велика мрія у неї була. І сьогодні вона сидить в інвалідному кріслі. І, е, і не тільки, я гадаю, що на сам кінець ви дізнаєтеся значно більше, вона ще вас сьогодні буде дивувати. А ми поки що перейдемо до тієї творчості якою захоплююсь я, якою захоплюється Європа, якою захоплюється Україна? Давайте все ж таки почнемо з декоративного мила варіння. Ну, все одно був початок, все одно щось колись прийшло на думку, як це сталося. Давайте в двух словах, потому что передача закончится, я буду еще рассказывать. Э, моя дочь не переносит запаха дегтярного мыла, поэтому я натерла на терочке, э, добавила сок лимона, добавила того, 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 для того, чтобы она пользовалась витамин А, Витамин Е, все, что было дома под руками, скажем uh -huh. так. И выложила это все в формочки, это получилось эксклюзивное замечательное мыло. С этого все Вот и мы бачим початок, вот зараз фотография, очни. Нет, все это я выращиваю так? алоэ вера сама ага. для косметологии. А, алоэ вера у меня тоже идет в, в, мыло. в мыло. Обязательно ага. пару капелек, но совсем в другом виде. То, что вы видели, это я как раз давлю собственными руками. У меня тогда еще не было... Спеціальної такої соковежималки mm -hmm. іменно для Алої ми можемо зараз також нашим глядачам показати, і у нас у студії є. Але спочатку давайте подивимося сюжет, який ми зробили з тих робіт, які робить Олена. Я знаю, это не все смотрю. Это просто для меня настоящий ну, вытвор мистецтва, тем паче, что это сделано вручную. У нас также есть некоторые зразки мыла тут у студии, и гадаю, что вы нам трошечки приоткроете завісу вашої вашей мастерности. Конечно, конечно. Я не только приоткрою, я еще и подарю. Сразу же дарю, пока не успела, пока вы мне не сказали, что до свидания, передача закончена. Этот ангел специально сделан для вас. Боже, на всякий на Наталья, да, сразу принимайте такой Ой, Я подарок. вам даже дякую, на Вот на спаде, такой диван. вот макарон, пирожка вкусная, с запахом клубники. От ваших коллег я узнала, что вам нравится запах клубники. Ох, ничего себе, одразу и подарунки. Это тоже вам. И <свист> я mm, тоже знаю, вдохновим. что вам нравятся цитрусовые запахи. Вот такой вот очищенный мандарин. Зазвичай в кінці програми, якщо хтось приходить з подарунками, дарують. А у мене сьогодні, бачите, такі оберемо вже посеред програми. Ну і що ж, от таке от мило, воно дуже, воно дуже простое з виду. Оце просте? Це ексклюзивне мило. Це робота з свірлами, дуже складна. Она дает ровно 10 секунд. Если я не успеваю нарисовать полностью рисунок mm -hmm. по мылу, внутри мыла, оно застывает. И вы будете видеть с каждым разом новый рисунок. Вот то, что будет подсказывать ваша фантазия. Вот эти изделия мои любимые. Этим я люблю заниматься. Это действительно творчество. Я вам тоже дякую. Дуже зворушла. Дуже, дуже. Это тоже вам. Боже, насколько это красиво. Вы себе на это являете. Мне как-то как мне добрая. захотелось, да, подарки ваши в сторону. Я в тут поставлю, да. Как-то мне захотелось в 2 часа ночи бабочки. Очень сильно. И вот первая фотография, где у вас была, что я в таком вот шарфике, красно-желто-зеленый, вот мне вот какую-то такую вот бабочку захотелось яркую увидеть. Я встала и чуть ли не вслепую сделала. Я не видела, какие цвета, я не видела еще. Да, я знала цвет, там я заливаю какой. Но когда я вынула, я сама осталась в восторге. Она такая, как мое настроение. А вот я и бачу, Она такая, какая, что чем какая исходить, я так есть. Так. Несмотря ни на боли, ни на болезни, ни эпикризы, ни... кто-то со стороны пытается с жалостью, с такой позади. Никогда не жалейте меня, не надо. Посмотрите на эту бабочку, пожалуйста. Пожалуйста. Лена, Это вообще... я. А что бы вы сказали этим людям, которые також в вязочках, может лежащие? Что бы вы им сказали вообще? Потому что вы пережили это все, вы знаете. И вы подняли себя саму. Вы очень часто говорите, что я сделала себя сама. Благодаря начале Лилии Эрлик-Дергунов, да. Что я хочу посоветовать? Дорогие друзья, никогда не опускайте руки. Я хочу прежде всего обратиться к родственникам. Пожалуйста, если в вашей семье есть инвалид. Не внушайте ему, что он инвалид. Давайте ему что-то делать самому. Начиная от элементарного приготовить себе чай и бутербродик, если у него работают руки. У меня не работала и левая рука, она была прооперирована, две ноги, считаем, и одна рука. И я, за мной никто не смотрел, Дочка хотела, чтобы со мной э, присматривала, конечно же, женщина, потому что в таком положении находиться одной, вообще одной в квартире даже небезопасно. Но я не разрешила. Я все делала сама. Значит, это возможно. И не надо плакаться, не надо завидовать ни в коем случае, глядя в окно, как люди проходят мимо, а у вас нет этой возможности. Она есть, надо только захотеть. Ваше бажання, ваш настрой, як ви запрограмуєте свою голову, вот так воно і буде. Ну, сила таких людей дійсно в вірі їхньої сили. І от е, зараз е, знову ж таки ми покажемо деяких друзів і помічників е, Олени, що вони про неї думають і що вони про неї. Я говорять. хочу сказати чудві секундочки, що в мене вірило столько людей. Угу. Що я не имела права їх підвести. Я ради них це зробила. Ми їх послухаємо. Хочу сказати, що ця хвороба ніяк її не зламала, не зігнула. І цю вольову прекрасну жінку тільки підбодьорює її жага до життя. Пару років тому ну я. В принципі, скажу так, як воно було. Позвонила мені людина, яка хотіла, щоб я прийшла до неї доморобітницею. Та як я прийшла до неї і побачила, що вона сидить в інвалідній коляці, мені стало больно на нього дивитися, як вона обходила сама себе, з якими вона болями все це все терпить, як вона це все витримує. Но вона старається нікому не показати цього всього. Она старается быть сильной человеком. Хочу вам рассказать об уникальном человеке в моей жизни Елене. Этот человек живет по принципу «нет границ». Их нет у нее ни в чем. Она умеет делать абсолютно все. Главное ее желание. Этот человек дарит всем окружающим рядом, знакомым, незнакомым, море радости, улыбок, отличного настроения, просто огромный океан энергии, который заряжает настолько, что ты не можешь сказать чему-то себе нет. Я очень рада, что ты есть. Я тебя люблю. Вы уже несколько раз в протягу программы згадували про свою дочку. А, знаю, что это настолько для вас важливо, и ее поддержка, и вы не пишаетесь, но теперь сами рассказывайте. Ой, про Татьяну можно говорить до бесконечности. Это как, э, пожалуйста, я прошу прощения у всех родителей. Э, у вас самые прекрасные дети, у вас самые красивые, у вас самые умные, я не спорю. Но моя Татьяна лучше всех. Я бы как я бы вы сказали еще по-инакшему. О ней можно говорить и говорить. Это очень одаренный э, человечек, это очень чистый, светлый. Она в своей жизни никогда не обидела никого. Она большая, молодец, она. Она хорошая дочь. Ну, вы пошаетесь ее розумом. Да, Татьяна. Э, Татьяна владеет очень многими языками, плюс китайский разговорный, английский, немецкий, эти все языки для нее даются очень просто и легко. Э, занимает она очень высокую должность, она в, в коллективе очень... Э, люди, забыла слово, угу. на русском языке, которые что? В коллективе. Коллега, да? Да. Питримуют, пышаются, еще? Пышаются. Угу. Как первые На русском языке? Да. Ну, восторгаются. По разному здесь можно несколько слов найти. Молодец. Гордятся Гордя, да. Okay. Но прежде всего, как мама, я благодарна ей за то, что ведь ради нее я выехала в Италию. Тогда она хотела поступать в юридический университет Киевский. Нужно нам было очень много денег. Получилось так, что Татьяна закончила университет Виталия в Мачарате. Это входит в пятерку одних из крупных, сильнейших, то есть университетов по отделению международные mm -hmm. отношения. Ну что ну, сказать? Ваша гордость? Я... У нас сейчас просто гордо... На стеке. гордость моя в том, что я вот эту жизнь, всю свою жизнь я посвятила ей. И я очень благодарна, что она в данный момент мне это все возвращает своей любовью, своим вниманием. Но я нахожусь на ее содержании. Знаете, когда ты смотришь на ваши работы, вот в данном случае у нас тут есть свечки, еле витанцы, свечки, да. я вижу вашу душу. Я бачу, наскільки вона різнобарвна. І мені здається, що от те, що, можливо, не одразу вас помітиш, коли подивишся на ці роботи, одразу робиш висновок, наскільки ви сильна, наскільки ви яскрава і наскільки ви просто різнобарвна. Давайте ми зараз також подивимося сюжет з вашими роботами свічками, і далі знову ж таки поговоримо про ці роботи. Давайте. Буквально, Олена, два слова про свічки, кольори, за рахунок чого вони так досягаються і чи є взагалі якийсь спеціальний ритуал перед тим, як ви приступаєте до цієї роботи. Так. Да. Душевний настрой. Душа добавлять а вона у мене завжди поє, поэтому я їх завжди роблю. Ділаються вони очень просто, практично з закритими глазами. Ну, Оботи... Це для вас просто. Це для вас. Це діляться душою. Все. Давайте ми зараз ще послухаємо одного вашого друга, а, причому, я так розумію, що ви не бачилися з ним отак вот вживу. Це тільки скайп, так? Чи я помиляюся? Я не знаю, про кого з ви З Ізраїля, Ігор. Ігор? З Ізраїля. Так, це мій друг, да, мы не все, ми що послухаємо. відео. Давайте, давайте. давайте. Леночка, я же, уже знаю пятый год. Мы познакомились в интернете. Практически мы друг друга не видели ни разу. Но дружба, она вот такая. На то время, когда мы познакомились, Лена болела. Она практически была инвалидом в инвалидной коляске. Разговоры делились идеями. Лена вообще умеет заряжать, она очень позитивный человек. Сейчас она занимается творчеством, и это это замечательно. Дай бог ей здоровья. Дай боже вам здоровья, а проще мриться. Вот быстро для себя, Лен. Моя мечта ⁇ это развернуть большую деятельность насчет моих работ, зарабатывать и купить обязательно ну, небольшой, но двухэтажный домик mm -hmm. возле моря, чтобы... Мои внуки могли э, приходить, э, приезжать быть. И друзья все, которые у меня есть, чтобы обязательно 3-4 комнаты для гостей было. Поэтому нужно много работать, трудиться и зарабатывать денежку. Денежку, чтобы помогать. И уже слезть с плечей деток, и помогать старым родителям, конечно же, и купить домик. Нехай усе і вас в гості. Все. Замтано, як кажуть. Альону полівую, з Олежкою я вже пригласила. Мені тільки немножко попрацювати і купити будинок. Я захоплююсь з вами. Пам'ятаєте, на початку десь я говорила про те, що коли Олена взагалі лежала, вона мріяла про те, щоб сісти у крісло. А зараз вона мріє про те, щоб якомога впевненіше ходити, тому що вона ходить. Вона почала ходити. Зараз я з нею попрощаюся. Не знаю, спробуємо, так, Але вона дуже же. дякую за участь. Я дуже дякую, що ви прийшли, що ви приїхали. Спасибо вам дуже большое, рада що бачити меня таку яскраву героїну у своїй програмі під абажуром. Спасибо. Дякую. Большое. Спасибо. Да ну, що, Смотрите, це діється. Встається раз. Я вам желаю всем, что бы ни случилось в вашей жизни, делайте вид, что на сердце покой. До свидания. Спасибо большое. Дякую, до побачи. До свидания. Ну, я також прощаюсь с нашими глядачами. Можливо, варто дійсно перестати скиглити через якісь дрібниці, а цінити те, що у тебе є. До побачення.